У нас коммунальное хозяйство, просто никто внимания не хочет обращать. Сейчас скажу, у нас э, троллейбусный парк. Наташа не даст брехать, наверное, она все в курсе. Держава его видела 6 миллионов, а до него дошел... 4. 1,8 миллионов его не хватает на свои потребы. Она просто остановится. В последнее время у меня бабушки просто, понимаешь, дорогу не дают. Они маршрутки не могут зайти, потому что их не пускают бесплатно. Ну. Вчера одна мне говорит, пускаем до первого числа, мы все равно своего добьемся. И наше коммунальное хозяйство просто стоит. Она может 60 троллейбусов идти, она выходит 40. Вот зверния, что поддержали, мы обратились в область, что нам додали наши. А Роской 1,8 миллионов. Вот это вам. Я хочу, чтобы поддержали. Но идем дальше. В последние два недели очень богато воды и огня было. Богато. Богато депутатов ходили пиар и все. Но когда вода была, никого их не видно было. Но когда я почитал, что Мискай голова, голова пишет, что не пожарники, не водоканал должен заниматься, а часто фирма, не знаю кого, часто он должен качать. Я, когда дождь был, там стоял пожарником. Задаю вопрос. Вот, а, бортник, вспомнил. У него есть техника стоит, а его этой техникой, это воду, сколько хватило бы качать? Ну недели два. Смотрите, мы потратили бюджета где-то 1300 литров горючего. Все, больше ничего. А, а, выкачали 18 тысяч кубов воды. Два года назад. Я видите все. Куб воды мы платили частному компанию по 3 рубля. Это два года назад, когда солярка бензин была 8 или 10 ривен, да? Бюджету этот раз обошелся 26 тысяч, а мэр просит, частному компанию даете его техникой, который ничего не сделал бы, да? Ну, 1150 стоило бы. Где это правда? Я сегодня встречался с Чуашем. Мы постоянно отрежка говорим так-так. Но ну, интересно, почему Чуаш бюджетная наша компания стала банкротом? Скажу. Что сделано было Чуашем? или не как-то его деньги не даем, мы его банкротом делаем и при этом даем своему приближенному фирму, эти деньги проходят туда потом кто дурак? кто руководит этим? мы вчера в бюджетном комиссии, я на задам задал вопрос вечно вроде дураках остается. почему? потому что человек не может правду сказать а весь хайвиды, здесь правду скажет а трешка ходить выступает. нас все дурит, понимаете? мы сейчас тупики, наше коммунальное хозяйство, ибнет, а при этом частный бизнес растает. Где это правда? Я прошу вот это заявление, наше вот это вернение поставить что? Мы свертаемся до областной рады на даты вот Вернуть наши деньги, которые... Ай, молодец. Карты на картичане станут на голосование.